Два года назад украинская команда уже встречалась на официальном уровне со сборной Хорватии. Тогда в Загребе сборная Украины потерпела самое крупное в своей долгой истории поражение 4-0. Сейчас же были все основания ожидать от украинцев успешного выступления. Но напряженные матчи Динамо в Лиге чемпионов и особенно отсутствие Юрия Калитвинцева и Андрея Шевченко сказались и на командной игре и естественно на результате. Вышедшие вместо них в стартовом составе два Сергея Нагорняк и Отелькин не смогли полноценно заменить лидеров сборной. Обижаются на меня иногородние, не обижаются, большому сожалению, вот, но они играют другой футбол. Усталость динамовцев сказалась и на действиях обороны, которая допускала слишком много промахов. На 11-й минуте Славин Билич, опередивший и Головко, и Нагорняка, загнул подачу Роберта Просинечки с правого фланга. Украинцы могли сравнять счет еще в первом тайме, но сначала удар от Телькина пришелся в голкипера, а позже арбитр не назначил пенальти за снос Реброва. Хрваты же в начале второго тайма воспользовались очередной обрезкой. В этот раз ошибся Косовский, и Влавович, разобравшись один на один с Головко, пробил в дальний от Шевковского угол. После этого хозяева продолжали действовать на контратаках, а гости старались забить хотя бы один мяч. Им это удалось, но за секунду до этого арбитр зафиксировал нарушение правил со стороны Михаленко. В дальнейшем все атаки украинцев разбивались о прекрасно организованную защиту хозяев. Команда не отошла от Барселоны, далеко не отошла, а ни свежести никакой. Сегодня мы не должны были проигрывать 2-0. Стадион Максимир снова стал несчастливым для украинской сборной. Но это поражение оставляет шансы сборной Украины попасть во Францию. Дмитрий Мершниченко, Сергей Долбилов, телекомпания Новомова, специально для футбольного клуба из Загреба.